السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, вопрос бракосочетания молодых людей и девушек и последующие их семейные проблемы причиняют беспокойство и становятся причиной волнений для многих семей. Возникающие после свадьбы семейные проблемы затрагивают не только мужа и жену, но и их родителей. И если в семье есть дети, то они становятся также причиной беспокойства детей. Иногда по этой причине дети портятся и в мирском плане, и в религиозном, и потом они становятся причиной беспокойства и для родителей, и для всей семьи, и так начинается целая вереница беспокойств. В своей почте и при встречах с людьми я почти ежедневно сталкиваюсь с такими проблемами. С одной стороны, у нас есть проблемы с замужеством девушек, поскольку когда девушки достигают зрелости, у них появляются отговорки, связанные с учебой, и они не выходят замуж. А когда они выходят замуж уже в более зрелом возрасте и становятся образованными, тогда появляются проблемы взаимопонимания, создаются отчужденность и трещины в отношениях. Кроме этого, есть девушки, которые являются их подругами, и они внушают в их сердца неправильные мысли и говорят им, что у вас в этих странах есть много прав, и поэтому скажите своему мужу, ты должен соблюдать мои права, иначе я не буду считать тебя своим мужем, и жена не обязана слушать своего мужа. Родители девушки также учат ее таким вещам, которые плохо влияют на доверие между мужем и женой и создают между ними сомнения и подозрения. И очень жаль, что девушки из Пакистана, которые выходят замуж и видят ничем не ограниченную свободу этого западного общества, перенимают черты этого общества и потом начинают выдвигать неправильные требования. И иногда даже доходит до того, что после того, как они начинают жить семейной жизнью, как только они приезжают в эти западные страны, их отношения сразу разрушаются, и это относится не только к девушкам, также поступают и молодые люди.
उसका एतमाद ख़त्म हो जाता है या शकूक व शुबहात उभरने लगते हैं। अफसोस इस बात का है И молодые люди कि जिस поступают तरह से так यहाँ даже чаще. रिश्ता करवा कर आई हुई लड़कियां भी जो मगरबी ममालिक में आती हैं, यहाँ आज़ादी को देखकर उस रंग में रंगीन होकर फिर गलत मुतालबे करने शुरू कर देती हैं, बल्कि बाज़ दफ़ा घर बसाने से पहले ही यहाँ पहुँचकर रिश्ते तोड़ देती हैं। और ये हाल सिर्फ लड़कियों का नहीं है, बल्कि लड़के भी यही कुछ कर रहे हैं, बल्कि लड़कों की निस्बत जो है इसी हरकत Основная причина этого заключается в том, वो शायद что они не говорят правдивого слова. कुछ ज़्यादा ही है। В аятах, которые читаются во время никаха, особое внимание обращается на правдивое слово, в то время как во время никаха не рассказывается обо всех обстоятельствах. वाले सदीद से काम नहीं लेते। Иногда родители заставляют девушек выходить замуж и говорят, что потом все будет хорошо. В таких случаях бывает несовпадение в уровне образования и в социальном статусе. Также молодые люди иногда хотят жениться на другой девушке, но не могут отказать своим родителям и жениться на девушке из Пакистана или на своей родственнице по желанию своих родителей. पूरे हालात एक Сначала муж начинает так поступать, а потом и вся его семья или свекровь, которая сначала приняла ее с любовью, दोस्ती करके а потом начинает относиться к ней несправедливо, कि बाद में ठीक и затем так начинают поступать и все его родственники. जो तालीमी फ़र्क Одним словом, रहन सहन будь ли это семья девушки или молодого человека, नहीं रख रहे होते रिश्ते, в таких случаях нельзя винить кого-то одного на 100%. कहीं और दिलचस्पी रख В रहे некоторых случаях виноваты молодые люди, а в некоторых случаях девушки. इनकार नहीं करते, И в таких случаях, как я сказал, कर लेते हैं эти проблемы плохо влияют на детей. उनकी मर्जी के मुताबिक शादी कर लेते हैं। और फिर कुछ Когда после рождения детей и после того, как человек многие годы провел в браке, вдруг в мозгу этого человека возникает дурная мысль, и он начинает говорить: होता है, «Я не могу жить с этой женщиной वही ससुराल и хочу жениться на другой женщине». जो बड़ी चाहत से लेके आती है, Или жена говорит: «Я с большим трудом все эти годы жила с этим человеком चीज़ों की तरफ से जुल्म। и больше не могу терпеть и хочу с ним развестись». बहरहाल Здесь я хочу сказать, что заявление о разводе в суды общины чаще поступает от женщин, чем от мужчин. किसी पर भी 100% Одним словом, все это плохо влияет на детей. इन सारी बातों का बाज़ हालात में लड़के कसूरवार होते हैं, बाज़ हालात में लड़कियां कसूरवार होती हैं। फिर आइली मसाइल जैसा कि मैंने कहा बच्चों पर भी असरअंदाज होते हैं। जब कई बच्चे होने के बाद काफ़ी अरसे के बाद अच्छी भली ज़िंदगी गुजारने के बाद एकदम मर्द के दिमाग में कीड़ा कलबलाता है और वो ये कहता है कि मेरा अपनी बीवी के साथ गुजारा नहीं हो सकता, इसलिए मैं दूसरी शादी। Молодые люди обвиняют девушек в том, या तो मैं तलाक что, живя в западном обществе, они больше внимания уделяют своей карьере, и по этой причине они создают беспокойство в семье и не выполняют своих семейных обязанностей. गुजारी है, Или они говорят, что по некоторым причинам они хотели сначала жить с родителями, а их жена была против этого, или они говорят, что у нее мало религиозных знаний. जमात में खुला की जो निस्बत है, Девушки хотят от молодого человека тоже очень многого, например, खुला की दरख्वास्त чтобы сразу после свадьбы он имел свой личный дом. हाल ऐसे हालात में Существует также проблема вмешательства родителей в семейные дела молодой семьи. मालूमात रखने वाले Существуют также проблемы, которые возникают в тех случаях, когда не говорят правдивое слово и не рассказывают обо всех обстоятельствах. В этих случаях появляются претензии и жалобы. नफ्सियाती और अखलाकी Как я уже сказал, причиной этого является то, что не говорят правдивого слова, которое является очень важным для создания прочной семьи. हाल इन तकलीफ दे हालात का जिम्मेदार
जिम्मेदार कोई भी हो, Таким образом, в сердцах девушек есть некоторые необоснованные желания. नाम देते हैं, А родители молодого человека постоянно хвалят своего сына, говоря, что он такой-то, и таким образом стараются показать, что девушка ниже их сына. कैरियर बनाने की वजह से Например, परेशानी у нее маленький рост, или она слишком полная, или слишком темная. या शुरू И если девушка по какой-то причине работает, то они говорят об этом с сарказмом. से वालदैन के साथ रहना चाहते हैं तो लड़कियां रहना नहीं चाहती, या दीन का इनको इल्म नहीं, या लड़के से गलत तवक्कुआत रखी जाती हैं, मसलन फौरी तौर पर नया घर लो और वैसा घर हो जो तुम्हारी मिल्कियत भी हो। फिर मियाँ बीवी के मामलात में लड़की के माँ बाप की दखलंदाजी है। फिर सही हालात न बताने की वजह से, एक दूसरे के कौल सदीद न करने की वजह से शिकवे पैदा होते हैं। Имеет место также вмешательство семьи молодого человека в его отношения с женой. सदीद से काम नहीं लिया। Девушки жалуются о том, что молодые люди не выполняют своих обязанностей и не обладают чувством ответственности. बाज बातें Когда молодым людям, живущим в западных странах, при достижении ими 25-26 лет говорят, что ты уже стал взрослым, то, находясь под влиянием этого общества, они говорят, нет, мы еще недостаточно взрослые. रिश्तेदार जो हैं लड़की के सामने हर वक्त У молодых мусульман Ахмади, имеющих азиатское происхождение, тоже есть такая же болезнь, и они тоже говорят, что они еще слишком молоды किसी न किसी и не могут выполнять своих обязанностей. कमतर साबित करने की कोशिश की जाती है। Если они слишком молоды и не могут выполнять своих обязанностей, то для чего они женятся? रंग गोरा नहीं वगैरह वगैरह। Одним словом, अगर вереница жалоб продолжается с обеих сторон. से कोई मुलाजमत कर रही है तो फिर भी उसे ताने मिलते हैं। फिर लड़के लड़की के ताल्लुकात हैं, मियाँ बीवी के ताल्लुकात हैं, उनमें भी लड़के वालों की मुदाखलत होती है। लड़कियों को यह भी शिकवा है कि लड़के अपनी जिम्मेदारी शादी की पूरी नहीं करते, अपने एहसास से जिम्मेदारी नहीं है उनमें। Бывает и так, что после того, как человек многие годы провел в браке, и их дети уже стали большими, он начинает жаловаться, и в действительности эти жалобы являются детскими. तुम बड़े हो गए तो कहेंगे नहीं अभी तुम्हें छोड़। Такого рода вещи появляются тогда, когда человек является нетерпеливым и имеет нехороших друзей. अहमदी लड़कों में और एशियन Если назвать причину всех этих семейных проблем людей разного возраста одним предположением, то это отдаление от религии, незнание религиозных учений и отсутствие к этому интереса, शादी करने की погруженность в мирскую жизнь и тяга к мирским вещам. बहरहाल И решение всех этих проблем может быть найдено только в свете религиозных учений. इसी तरह कई साल जिंदगी गुजारने के बाद, जैसा कि मैंने कहा, काफ़ी अरसा हो जाता है, बच्चे बड़े होने शुरू हो जाते हैं, फिर शिकवे पैदा होते हैं और सिर्फ बचकाना बातें होती हैं और बेसब्री और गलत दोस्ती ऐसी बातें पैदा करती है। और अगर एक फ़िक्रे में इन मुख्तलिफ उम्रों के आयली मसाइल की वजह बयान की जाए तो ये है कि दीन से दूरी है, दीनी तालीमात से लाइल्मी है और अदम दिलचस्पी है, और दुनियादारी और दुनियावी चीज़ों में रग़बत है। Если мы называем себя мусульманами Ахмади и говорим, что мы отдаем предпочтение религии перед миром, दीनी तालीम की रोशनी то мы должны искать решение этих проблем в свете религиозных учений, которые мы получаем из священного Корана, хадисов и учения Хазрата Обетованного Мессии мир ему. खत्म करने वाले हैं, तो फिर Мы являемся счастливыми людьми, потому что мы приняли ислам и являемся мусульманами, и в эту эпоху мы уверовали в Хазрата Обетованного Мессии мир ему.
который принял наш обет о том, что мы будем отдавать предпочтение религии перед миром. हमारी खुशकिस्मती है Мы повторяем этот обет в разных местах, но когда приходит время действовать согласно ему, мы забываем об этом. हज़रत मसीह अलैहिस्सलातु В вопросах, относящихся к семейным делам, об этом забывают даже люди, служащие религии. हमारे से В то время как относительно семейных дел Хазрат Святой Пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, дал нам наставление, что в этих вопросах надо отдавать предпочтение религии перед миром. दोहराते हैं И если, отдавая предпочтение религии, мы получаем также и мирское, то это является милостью Аллаха. Если говорить по-мирскому, то это является бонусом. से भले बज़ाहिर Но если мы отдаем предпочтение миру и претендуем на то, что мы отдаем предпочтение религии, हालांकि тогда появляется проблемой, потому что отсутствует правда. हदायत भी हमें हज़रत सल्लल्लाहु Так что навсегда надо запомнить слова святого пророка, अलैहि दीन мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, शादी ब्याह के मामले которые он сказал относительно выбора жены. दीन मुकद्दम कर Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал, जाए что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, और दुनियादारों की на женщине женится по 4 причинам: ее богатство, ее происхождение, ее красоты и из-за религиозности. जाए Выбирайте религиозную женщину, да благословит вас Аллах. रखने का दावा हो तो फिर मसाइल पैदा होते हैं क्योंकि सच्चाई नहीं बस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात को हमेशा याद रखना चाहिए Если мужчина и его семья будут обращать на это внимание, तलाश के वक्त а девушка и ее семья будут отдавать предпочтение религии, то многие жалобы и опасения, которые возникают у девушки, у молодого человека и у их семей, исчезнут. इतरान से रिवायत И тот молодой человек, который будет религиозным и будет отдавать предпочтение религии, будет поступать согласно религиозному учению. से А когда он будет поступать согласно религиозному учению, то в его доме не будет появляться разногласий по мелким вопросам, и члены семьи молодого человека कुरान की वजह से не будут создавать трудностей для девушки. उसकी खूबसूरती की वजह से और उसके दीन की वजह से बस तुम दीनदार औरत का इंतखाब करो खुदा तुम्हारा भला करे अगर इस बात को लड़के भी और लड़के के घर वाले भी सामने रखने लग जाएं तो लड़कियां और लड़की के घर वाले अपनी तरजीह जो है वो दीन कर लेंगे और जब दीन तरजीह होगी तो बहुत से शिकवे और तहफ़ुज़ात जो लड़की और लड़के Далее ислам учит нас, что, несомненно, वालों के важно обращать внимание на религиозность. Но иногда бывает так, दूर हो जाएंगे что не все молодые люди и девушки подходят друг другу. और जो लड़का В связи с этим совершайте молитву истихара и просите у Аллаха благословения и молитесь Аллаху о том, что если в глазах Аллаха это предложение не является благословенным, अपना अमल भी чтобы Он создал для него препятствия. दीनी तालीम के मुताबिक ढालना पड़ेगा और जो दीनी तालीम पर Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в одном месте рассказал об этом очень красивым образом и сказал: छोटी बातों पर святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оказал нам большую милость и указал нам такой путь, что если мы будем действовать согласно ему, то никах, бракосочетание, обязательно станет средством успокоения, и та цель никаха, о которой научил нас Священный Коран, который является любовь и успокоение, будет достигнута. Люди женятся для того, чтобы получить успокоение, и в результате этого они увеличивались в любви. देता है कि दीन देखना То есть первая цель никаха, о которой нам сказано, это то, что он должен быть ради религии. हर एक के लिए मुनासिब नहीं होता Как уже было сказано, इसलिए целью никаха является поиск религиозности. इस्तिखारा कर लिया करो Далее Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: खैर तलब करो желание любоваться красотой или стремление получить богатство или знатность семьи не должны быть мотивом для никаха. इस रिश्ते में तो इसमें रोक पैदा फरमा दे В первую очередь, намерение должно быть добрым
И затем, до никаха, молодой человек должен совершить молитву истихара. बड़े खूबसूरत अंदाज में फरमाया Так что молодой человек должен молиться Аллаху об обретении жизни в спокойствии и любви, и молиться о том, что если в этом есть для меня обретение спокойствия и благословения, то пусть этот никах состоится. И тогда эта семейная жизнь, по милости Всевышнего Аллаха, пройдет успешно. गरज और मकसूद कुरान मजीद Но запомните также, что после свадьбы сатана тоже совершает свои нападки и совершает их разными способами. वो पैदा हो Поэтому всегда надо молиться о том, чтобы жизнь после свадьбы была спокойной и с любовью. ताकि एक दूसरे के लिए तस्कीन हो और आपस में प्यार और मोहब्बत पैदा हो उसका बायस होता है अगर फरमाया कि सबसे पहली तदबीर ये बताई कि निकाह की गरज ज़ात दीन है पहले जिक्र हो चुका दीन को तलाश करना है करो हुस्न व जमाल की फरिफ्तगी या माल दौलत का हसूल या महज आला नसब इसके मुहर्रकात न हो पहले नीयत नेक हो फिर इसका दूसरा काम यह है कि निकाह से पहले बहुत इस्तिखारा करो बस अल्लाह ताला से रिश्ते से पहले जब दुआ में तस्कीन और मोहब्बत से ज़िंदगी गुजारने की बंदा दुआ करे और ये दुआ करे कि अगर इसमें Затем, рассказывая о важности молитвы истихара, Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: अल्लाह ताला никах является одним из великих дел. Хазур поясняет, भी याद रखें то есть никах не является каким-то незначительным делом, а является одним из великих дел. Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, продолжает: कि शादी हमेशा большинство людей думает, что жених должен быть из великого рода, из знатной семьи и должен иметь высокую должность, величие, красоту и быть молодым. बताई है एक मौके पर Но наш святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: старайтесь искать религиозного человека. बड़े-बड़े काम И это относится и к девушке, и к мужчине. अक्सर लोगों का यही ख्याल होता है И поскольку истинным знанием является знание о нравственности, обычаях и честности, и обрести знание об этом является трудным делом, и его невозможно получить за короткое время. वसल्लम ने फरमाते हैं कि कोशिश किया करो कि दीनदार Хазур поясняет, и по этой причине некоторые браки разрушаются, а разводящиеся люди говорят: мы посмотрели на них, и на первый взгляд нам показалось, что они являются религиозными, имеют хорошую нравственность и имеют все необходимое для вступления с ними в брачный союз. जल्दी से पता नहीं Но потом оказалось, что все это не так. बाद रिश्ते टूटते हैं वो यही कहते हैं कि हमने रिश्ता कर लिया बज़ाहिर ये देखकर कि दीन Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, продолжает: इसलिए и поэтому обязательно совершайте молитву истихара. कि इस्तिखारा Мы не знаем результата своих действий, но Всевышний Аллах является знающим сокровенное, अंजाम поэтому совершайте много молитв истихара и просите помощи у Аллаха. इसलिए अव्वल खूब इस्तिखारा करो और खुदा ताला से По поводу аятов, которые читаются во время никаха, Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: निकाह पर पड़ी в этих аятах дается назидание о том, что надо обращать внимание на богобоязненность, заботиться о родственных отношениях и говорить правдивое слово. कि तकवा को Следите за тем, что вы предпосылаете на завтра. Хазур поясняет, कॉलेज से если вы хотите достигнуть успеха в жизни, ये जायज то для этого обязательно является богобоязненность. आगे भेज रहे हो अगर तुमने जिंदगी का Первый халиф обетованного Мессии говорит о том, तकवा बहुत что в тех аятах, которые читаются во время никаха, говорится о том, что человек должен молиться Аллаху и размышлять над результатами своих действий. तो फरमाते हैं Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, तलावत की научил нас молитве пожеланий во время никаха. की तरफ मुतवज्जे Баракуллаху лака, इन दुआओं से ва барака алейка, ва джамаа байнакума бихойр. और गौर करे Да благословит вас Аллах, да не спошлет Он благословение на вас обоих и соединит вас в благом. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ Таким образом, в делах, связанных с бракосочетанием, बारका अलैहि молится о благословении и благом, поэтому эти отношения становятся благословенными. अल्लाह ताला Некоторые люди из Индии и Пакистана, находясь под влиянием своего общества, до сих пор остались увязшими в проблемах принадлежности к различным социальным группам и народам,
то время как Всевышний Аллах говорит о том, что когда вы получаете предложение о заключении брака, то вы должны молиться, совершать молитву истихару и отдавать предпочтение религии. А люди, вместо того, чтобы молиться и отдавать предпочтение религии, больше внимания обращают на принадлежность к социальной группе и народу. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: во время никаха надо обращать внимание на то, чтобы тот, с кем совершается никах, был человеком благородным, богобоязненным и не был связан с несчастьем, которое может привести к какой-то смуте. Следует запомнить, что в религии не придается никакой важности критерию принадлежности к определенному народу. Критериями являются только богобоязненность и благородство. Так что основным принципом бракосочетания является то, что внимание должно обращаться только на богобоязненность, а все остальное является нововведением. Да, есть наставление о том, что надо посмотреть на социальный статус, и это надо сделать, но в этом не должно быть никакой строгости. Однажды Хазрата обетованного Мессии мир ему спросили о том, насколько надо обращать на это внимание. Ему задали вопрос одного человека, который хотел выдать свою дочь замуж за мусульманина Ахмади, имеющего другой социальный статус, в то время как были предложения от мусульман не Ахмади, имеющих такой же социальный статус. Что сказал об этом Хазрат обетованный Мессия мир ему? Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: если человек может найти желаемое предложение, то лучше заключить брак с человеком, имеющим такой же социальный статус, чем с человеком, имеющим другой социальный статус. Но это не является обязательным, а является желательным. Каждый человек, посмотрев на свои обстоятельства, может принять благоразумное решение ради блага своих детей. Если он не может найти для своей дочери предложение от человека, имеющего такой же социальный статус, то не будет ничего плохого в том, чтобы он выдал ее замуж за другого человека, и неправильно заставлять этого человека выдавать свою дочь замуж только за человека, имеющего такой же социальный статус. Некоторые люди гордятся социальным статусом своей семьи. Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, однажды преподал урок одному из таких людей. С одной стороны, в этих людях есть гордость, а с другой стороны, они слабы в духовном плане. Хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, рассказал, что однажды к Хазрату первому халифу обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, пришел один человек и сказал: «Я являюсь сеидом, то есть потомком святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и пришло время для замужества моей дочери. Пожалуйста, помогите мне в этом». Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я готов дать тебе все те вещи, которые святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал своей дочери Хазрат Фатиме, да будет доволен ей Аллах, во время ее свадьбы». Услышав это, этот человек сказал: «Этим вы хотите оскорбить меня перед другими». Хазур поясняет, традиция давать приданое получила такое распространение, что иногда из-за этого возникают проблемы. Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: «Разве твоя честь выше чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? Как ты можешь считать оскорблением для себя то, как поступил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? С одной стороны, ты говоришь, что ты сеид, а с другой стороны, считаешь оскорблением для себя поступать так, как поступил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Иногда девушкам приходится выслушивать сарказмы из-за малого количества приданного. И в этом рассказе содержится урок для тех людей, которые причиняют боль чувствам девушки. Также в этом содержится урок для семей девушек, чтобы они давали столько приданного, насколько им позволяет их возможности. Не следует подвергать себя тяготам без причины.
До совершения молитвы истихара молодому человеку надо увидеть ту девушку, на которую у него есть намерение жениться. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал, что он был у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда к нему пришел один человек и сказал: «Я отправил предложение о никахе одной девушки из семьи ансаров». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал ему: «Ты видел эту девушку?» Он сказал: «Нет». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Сначала посмотри на эту девушку. Глаза ансаров имеют свою особенность. Так что нет ничего плохого в том, чтобы посмотреть на невесту и для этого приехать к ней домой». Однако некоторые семьи молодых людей приезжают в дом девушки с некоторым высокомерием и говорят: «Мы приехали посмотреть на вашу девушку, потому что организация, помогающая девушкам выйти замуж, порекомендовала нам ее». И, как я уже сказал, по причине своего высокомерия они начинают говорить странные вещи. И хотя до этого они уже видели ее фотографию, и их семьи обменялись данными этого молодого человека и девушки, но это предложение все равно отклоняется. И если в это время они найдут другое предложение, которое по мирским меркам выше, то они отвергают первое предложение и склоняются к тому предложению, которое выше по мирским меркам. Это неправильный поступок. Большинство ахмадийских девушек уважают своих родителей и принимают те предложения, которые им предлагают их родители. Но, как уже сказал, иногда бывает так, что семьи молодых людей приезжают, смотрят на девушку, и потом наступает долгая тишина. Если уже видели фотографию девушки, обменялись данными и узнали, какой у нее рост и так далее, то почему без причины отклоняется предложение? И почему своими разговорами причиняют девушкам боль? Если мы будем помнить о цели никаха, бракосочетания, которую нас учит религия, если мы будем действовать согласно этому, то не будет проявляться высокомерие, не будут играть чувствами девушек, и им не будет причиняться боль. Рассказывая о цели бракосочетания, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: Священный Коран учит нас, чтобы мы вступали в брак для обретения богобоязненности. Какова цель никаха, бракосочетания? Целью никаха является обретение богобоязненности. И молитесь Аллаху для обретения богобоязненных детей, как Он изрекает в Священном Коране. Следует вступать в брак с намерением войти в замок богобоязненности и правдивости. В слове «мухсинин», оберегающий свое целомудрие, содержится такой смысл, что человек, который не женится, страдает не только из-за духовных проблем, но и также из-за физических. Так что из Священного Корана доказывается, что у бракосочетания есть 3 пользы. Хазур сказал: и по причине этих 3 польз и надо жениться. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: первая причина — это сохранение целомудрия и богобоязненности. Вторая — это сохранение здоровья. Третья — это обретение потомства. Так что если будет обращаться внимание на эти вещи, то в бракосочетании не будет проблем. И вместо того, чтобы смотреть на мирские вещи, надо обращать свое внимание к религии. В некоторых семьях создаются проблемы из-за того, что когда девушка выходит замуж, у ее мужа нет своего отдельного дома, и ему приходится жить со своими родителями. В этой связи иногда бывают такие обстоятельства, что муж вынужден жить со своими родителями, потому что у него невысокая зарплата, не позволяющая ему иметь отдельный дом, или он еще учится. И девушке тоже надо знать, что у ее мужа невысокая зарплата, и ему очень трудно купить свой дом, и ей придется жить в доме родителей своего мужа, и надо прожить это время с терпением. Но иногда при таких обстоятельствах родители девушки по причине своего нетерпения разрушают их отношения. И девушка выходит замуж, а потом требует развода. Это неправильный поступок. Если они не могут жить в доме родителей своего мужа, то они должны сказать об этом заранее
И тогда им не надо так рано выходить замуж, потому что у молодого человека пока нет возможности создать для нее такие условия. Но есть и такие молодые люди, которые по причине своего безответственного поведения или из-за того, что родители оказывают на них давление, продолжают жить с ними. И хотя они имеют возможность жить отдельно, но в качестве отговорки они говорят, что их родители являются старыми, и кто-то должен с ними жить, в то время, когда другие их братья и сестры живут с родителями. И даже если другие братья и сестры не живут с ними, физическое состояние родителей не такое плохое, чтобы они не смогли жить отдельно. В таких случаях причиной этого обычно является настойчивость родителей жениха. Но что говорит об этом ислам? Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «Нет запрета ни на слепом, ни на хромом, ни на больном, ни на вас самих, чтобы ели вы в своих домах, или в домах отцов ваших, или в домах матерей ваших». Давая толкование этой части аята, Хазрат первый халиф обетованного Мессии очень красивым образом объясняет. В Индии люди часто жалуются в связи со спорами между невесткой и свекровью. Но если они будут поступать согласно Корану, то этого не будет. Посмотрите, что сказано в этом аяте. В нем сказано, что у матери и женатого сына должны быть отдельные дома. Азур поясняет, у матери должен быть свой дом, у женатого сына свой отдельный дом. Поскольку в этом аяте говорится о разрешении есть в домах матерей, то это означает, что женатые сыновья и матери должны жить в разных домах. То есть, когда нет никакой настоятельной необходимости, то им надо жить в отдельных домах. Когда они будут жить в отдельных домах, то не будет возникать проблем между невесткой и свекровью, между заловкой и невесткой. И муж и жена тоже будут осознавать свою ответственность. Здесь я также хочу сказать о том, что некоторые люди до свадьбы спрашивают молодого человека, имеет ли он собственный дом, и если он не имеет его, то они не выдают за него свою дочь. Это тоже очень неправильный поступок. Семьи девушек, вместо того, чтобы проявлять мирскую жажду, должны посмотреть на религиозное состояние молодого человека. Если в семье будет любовь, то дом будет построен. Также я получаю из некоторых стран жалобы о том, что люди не хотят выдавать замуж своих дочерей за миссионеров, которые заканчивают Ахмадийский университет, из-за того, что они являются миссионерами и посвятившими свою жизнь служению религии. Это тоже неправильный поступок, потому что надо смотреть на религиозное состояние человека. Всевышний Аллах увещевает мужчин, чтобы они не принимали решения по причине некоторых разговоров женщин, потому что это неправильно. И не надо обижаться из-за этого. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: «И обращайтесь с ними по-доброму. Если же вы ненавидите их, то, может быть, вы ненавидите то, во что Аллах вложил много доброго». Давая толкование этого аята, Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: «О мои дорогие, если вам не нравится что-то вашей жене, то все равно относитесь к ней очень хорошо». Посмотрите, Всевышний Аллах изрекает, что Он вложит в нее много доброго, наделит ее прекрасными способностями, ведь вполне возможно, что какая-то вещь в действительности является хорошей, но вам она кажется плохой. Так что те мужья, которые проявляют нетерпимость и поспешность в разводе с женами, или не проявляют хорошей нравственности, или не заботятся о чувствах своих жен, или по какой-то причине ведут себя плохо по отношению к женщинам, для них это является увещеванием, что они должны хорошо относиться к женщинам. Не принимайте решения, проявляя нетерпение даже относительно тех вещей, которые вам не нравятся в женщинах, потому что возможно, что в этих неприятных для вас вещах скрыты какие-то блага для вас, и вы лишаете себя этих благ по причине своей нетерпимости и неправильного поведения. Есть еще одна проблема, которая возникает из-за желания мужчины жениться во второй раз, и по этой причине в домах возникают ссоры. Эти мужчины имеют детей и прекрасную семью, и только попав под влияние западного общества, как только они становятся состоятельными, только ради удовлетворения своих мирских страстей, они хотят жениться во второй раз, или сначала подружиться неправильным образом и затем жениться.
Хазрат, обетованный Мессия мир ему, дал подробное наставление в этой связи, и мы должны обращать на это внимание. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: совершенно неверно использовать закон Аллаха вопреки его желанию. И не надо стараться использовать этот закон таким образом, чтобы это стало защитой для ваших личных страстей. Хазур поясняет, то есть не надо делать закон Аллаха своим щитом для удовлетворения своих личных страстей. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: это является грехом. Всевышний Аллах неоднократно изрекает, что вы не должны находиться под влиянием своих личных страстей, и целью всех ваших дел должно быть обретение богобоязненности. Если мы будем использовать закон Божий в качестве щита, и, находясь под его защитой, будем удовлетворять свои личные страсти и будем жениться по нескольку раз, то к какому результату это приведет, кроме того, что другие народы будут выдвигать против нас обвинения о том, что у мусульман нет никаких дел, кроме того, чтобы жениться. Хазур поясняет, если вы будете использовать свои личные страсти в качестве оправдания для своей новой женитьбы, то это не разрешается. Это совершенно неправильно создавать новые отношения, бросая свою жену. И потом, после создания этих отношений, жениться на другой женщине. Это совершенно неправильно. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, говорит, и если люди будут выдвигать обвинения, что у мусульман нет никаких других дел, кроме того, чтобы жениться, то их обвинения будут обоснованными. Словом «зина» называется не только прелюбодеяние. Когда личные страсти явным образом оказывают влияние на сердце, то это тоже грех. В жизни человека желание обретения мирского должно занимать очень мало места. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: «Пусть же смеются они мало, и пусть они плачут много». Но когда плакать человеку, жизнь которого наполнена мирскими страстями и желанием обрести как можно больше выгоды, и он день и ночь занят своими женами. И это же относится и к другим мирским вещам, которыми бывает занят человек. Состояние большинства людей таково, что, следуя одной мысли и имея одну мирскую цель, они делают все для ее достижения. И таким образом они отдаляются от основной цели, ради которой Всевышний Аллах создал их. Всевышний Аллах разрешил некоторые вещи, но это не означает, что человек должен тратить на это всю свою жизнь. Рассказывая о качествах своего слуги, Всевышний Аллах изрекает: «И те, которые проводят ночь пред владыком своим, стоя и простирая ниц». Теперь поразмышляйте, как может человек, день и ночь полностью занятый своими женами, поклоняться ночью перед Всевышним Аллахом? И он ведет себя так, словно он не женится на женщинах, а создает сотоварища Аллаху. У святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было 9 жен. Но, несмотря на это, он проводил ночи в поклонении Аллаху. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал: «Хорошо запомните, что основной целью Всевышнего Аллаха в связи с бракосочетанием является то, чтобы ваши личные страсти не овладели вами. И если для усовершенствования богобоязненности вам требуется жениться еще раз, то женитесь». Хазур поясняет, то есть второй брак должен быть только ради увеличения богобоязненности. Так что второй брак разрешен, но только тем людям, которые хотят жениться во второй раз. Надо проанализировать себя, хотят ли они жениться ради увеличения богобоязненности или делают это ради удовлетворения своих личных страстей. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: следует знать, что тот человек, который женится много раз ради удовлетворения своих личных страстей, отдален от основ ислама. Помните, что если человек не проводит каждый наступающий день и каждую приходящую ночь в трудностях, и он мало плачет, или совсем не плачет и больше смеется,
то он является целью гибели. खुदा ताला ने अगरचे बाज़ अशिया जायज़ तो कर दी हैं, मगर उससे ये मतलब नहीं है कि उम्र ही उसमें बसर की जावे। खुदा ताला तो अपने बंदे की सिफत में फरमाता है कि यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदा व क़ियामा, कि वो अपने रब के लिए तमाम रात सजदा और क़याम में गुजारते हैं। अब देखो, रात दिन बीवियों में गर्क रहने वाला खुदा के मंशा के मुवाफिक रात कैसे इबादत में काट सकता है? वो बीवियां क्या करता है, गोया खुदा के लिए शरीक पैदा करता है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 बीवियां थीं, और बावजूद उनके फिर भी आप सारी सारी Затем, увещевая женщин, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: если мужчина женится по правильной причине, то не надо поднимать шума. Хазру поясняет, но при этом Хазрат, обетованный Мессией мир ему, также сказал, что это является вашим правом молиться Всевышнему Аллаху о том, чтобы вас не коснулось это испытание. И как сказал Всевышний Аллах, мужчинам не надо жениться только ради удовлетворения своих личных страстей. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает: в наше время женщины тоже находятся в испытаниях некоторых нововведений. На вопрос о многоженстве они смотрят очень отрицательно. Они словно не верят в это. Разве они не знают, что закон Аллаха является панацеей от всех болезней? Если бы в исламе не было бы учения о многоженстве, то в тех ситуациях, когда мужчины действительно нуждаются во второй женитьбе, в исламе не было бы никакого решения этой проблемы. Например, в тех случаях, когда женщина психически больна, или физически больна, или подвержена хронической неизлечимой болезни, которая делает ее неподвижной, и состояние мужчины требует удовлетворения естественных мужских потребностей, тогда запрет на его вторую женитьбу будет являться несправедливостью. В действительности, закон Аллаха, учитывая эти обстоятельства, открыл этот путь для мужчин. गोया उस पर ईमान नहीं रखती, उनको मालूम नहीं कि खुदा की शरीयत हर एक किस्म का इलाज अपने अंदर रखती है। बस अगर इस्लाम में तअद्दुद निकाह का मसला ना होता, तो ऐसी सूरतें जो मर्दों के लिए निकाह आसानी के लिए पेश आ जाती हैं, इस शरीयत में उनका कोई इलाज ना होता। मसलन अगर औरत दीवाना हो जाए या मजलूम हो जाए या हमेशा के लिए। И, учитывая права женщин и в случае настоятельной необходимости, он также открыл дорогу и им и сказал, что они могут получить разрешение на развод через суд, подобно тому, как и мужчина имеет право на развод. Закон Аллаха подобен аптеке, но если в аптеке нет лекарства от всех болезней, то она не будет выполнять свои функции. Так что подумайте, разве это не правда, что мужчина иногда сталкивается с такими ситуациями, когда он вынужден жениться во второй раз? И какова польза от такого закона, который не дает решения всех проблем? Посмотрите, в Библии называется только одна причина для развода – это прелюбодеяние. А о сотне других вещей, приводящих к кровной вражде между мужчинами и женщинами, ничего не сказано. Затем, увещевая женщин, Хазрат обетованный Мессией мир ему, изрекает: «О, женщины, не беспокойтесь, книга, которую вы получили, не нуждается во вмешательстве человека, подобно Библии. В этой книге права женщин защищаются так же, как и права мужчин. Если женщина недовольна многоженством мужчины, то она может получить развод через суд. Это было обязанностью Всевышнего Аллаха, чтобы он упомянул все те разные обстоятельства, с которыми могут столкнуться мусульмане, чтобы закон Божий не стал несовершенным. Так что вы, о женщины, в то время, когда ваши мужья принимают решение жениться во второй раз, не жалуйтесь на Аллаха, а молитесь Аллаху, чтобы Он защитил вас от этого испытания и страдания, если для вас это так мучительно. Хазур поясняет, то здесь говорится о разрешении для женщин в том случае, если мужчины хотят жениться во второй раз, молиться о том, чтобы Всевышний Аллах защитил их от страдания и испытания, и их мужья не смогли жениться во второй раз. Хазрат обетованный Мессией мир ему продолжает: несомненно, что тот мужчина, который женится на двух женщинах и не поступает с ними справедливо, заслуживает наказания. Но вы,
Не становитесь непокорными Всевышнему Аллаху и не притягивайте к себе кару Аллаха. Каждый будет спрошен за свои деяния. Если в глазах Аллаха вы становитесь благодетельными, то ваш муж тоже становится таким же. Закон Божий из-за некоторых причин разрешает многоженство, но закон предопределения относится и к вам тоже. Хазур поясняет, то есть, если вы не можете выдержать разрешение учения Аллаха о второй женитьбе своего мужа, то используйте закон предопределения, поскольку закон предопределения превосходит учение Аллаха. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает, обретайте богобоязненность и не проявляйте сильной склонности к миру и его красоте. Что значит использовать закон предопределения? Это молиться Аллаху о том, чтобы Всевышний Аллах стер из его сердца желание жениться еще раз. То есть у него есть разрешение жениться, но вы молитесь и взываете с такой мольбой, которая выходит из сердца. И возможно, что ваша молитва будет принята, и вы не попадете в трудности и испытания, и он не женится во второй раз. Дай Аллах разум членам общины и мужчинам и женщинам, и дай Аллах им возможность решить свои семейные проблемы согласно учению Всевышнего Аллаха, и чтобы вместо того, чтобы иметь мирские желания, они отдавали предпочтение религии. Дай Аллах, чтобы они всегда имели страх перед Аллахом и богобоязненность, чтобы, дай Аллах, те проблемы, которые сейчас появляются в связи с новыми бракосочетаниями, тоже решились. Дай Аллах возможность молодым людям и девушкам понять, что бракосочетание не совершается для достижения мирских целей, а совершается для того, чтобы отдавалось предпочтение религии перед миром, и будущие поколения получали наставления на пути религии, и оно совершается для того, чтобы иметь благородных потомков, чтобы будущие поколения были защищены и служили исламу, и наследовали милости Всевышнего Аллаха. После пятничного намаза я проведу заупокойную молитву по нескольким умершим, тела двух из которых присутствуют здесь и двух нет. Имя первого из них — уважаемый Мухаммад Наваз Мумин Сахиб, который был посвятившим свою жизнь служению религии. Он был сыном уважаемого Худа Бахш Мумин Сахиба и умер 15 февраля 2017 года в возрасте 85 лет в Германии. Инна лиляхи ва инна иляхи роджиун. Он был зятем сподвижника Хазрата обетованного Мессии мир ему, Хазрата Муминджи Сахиба. Его отец принял Ахмадият на руке второго халифа обетованного Мессии в Кадияне в 1922 году. Его дети при рождении умирали, и из-за этого ему пришлось выслушивать насмешки неахмади, которые говорили, что это происходит из-за того, что он является мусульманином Ахмади. По этой причине его отец до его рождения дал обещание Всевышнему Аллаху, что если его сын останется живым, то он посвятит его служению религии. По милости Всевышнего Аллаха он родился живым, и после него родилось еще 4 ребенка, прожившие долгую жизнь. Его отец посвятил его служению религии с самого рождения. В 1959 году он завершил свою учебу в Ахмадийском университете и затем получил возможность всю жизнь служить религии. Он получил возможность работать в офисе газеты «Аль-Фазл» в Рабве и в суде общины. В 1969 году он приехал в Германию, и там он тоже служил в общине в разных местах. У него был очень большой интерес к проповедованию. Он регулярно совершал все молитвы и держал посты. Он был терпеливым и благодарным Аллаху, был немногословным и очень религиозным, искренним и богобоязненным человеком. Он имел очень большой интерес к распространению учения Корана и к проповедованию правил чтения Корана. Покойный был Муси. Он оставил одну дочь и одного сына. Имя второго покойного, тело которого находится здесь, это уважаемый Саид Рафик Ахмад Сафир Сахиб, который был президентом общины в районе Сёрбитон, Лондона. Он умер 28 февраля 2017 года в возрасте 61 года. Инна лиляхи ва инна иляхи роджиун. Его отцом был доктор Сафируддин Сахиб, который был первым директором Ахмадийской школы в городе Камаси в Гане. Саид Сафир Сахиб родился в Лондоне и с детства был очень активен в делах общины. В детской организации он был секретарем, возглавлял молодежную организацию. В организации Ансаруллах, объединяющей людей старше 40 лет, он был членом Центрального оргкомитета в качестве руководителя отдела физического здоровья и отдела по общим делам. До дня своей смерти он был президентом общины района Сёрбитон в Лондоне.
Он сильно любил Ахмадийский халифат, регулярно совершал все обязательные молитвы и молитву тахаджуд. Имел очень мягкий характер и был очень искренним человеком. Он был муси. Он оставил маму, жену, 2 дочерей и 2 сыновей. Его жена написала, что он был очень мягким и добрым человеком. Он с любовью и интересом обращал внимание к детей к молитве и руководил молитвами в своей семье. Со дня своей свадьбы и до самой смерти он служил общине. Он всегда старался помогать людям решать их проблемы и оказывал людям финансовую помощь. Он был очень благородным и простым человеком с высокой нравственностью. Исполняющий обязанности президента в этой общине написал о том, что одним из его хороших качеств было то, что каждую пятницу после молитвы Иша он задавал детям вопросы о пятничной проповеди, произнесенной Хазуром, и за правильные ответы он давал им награду. И таким образом у детей появлялся интерес к тому, чтобы слушать пятничные проповеди. Он всегда думал о делах общины. Имя первого покойного, по которому будет прочитана Джаназа Гаиб в отсутствии тела покойного, это доктор Мирза Лайк Ахмад Сахиб, сын уважаемого Мирзы Хафиза Ахмада Сахиба. Он был внуком Хазрата второго халифа обетованного Мессии. Он скончался в клинике сердца Тахира днем 28 февраля 2017 года в возрасте 68 лет по причине инсульта. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Его мама еще жива. Дай Аллах ей терпение вынести эту печальную весть. Он окончил среднюю школу в Равве, а затем учился в медицинском колледже в Мултане. Он работал врачом в Равве. Очень заботился о бедных людях. Многие бедные люди написали, что он очень хорошо лечил их и заботился о них. И даже посвящал один день в неделю оказанию бесплатной помощи бедным людям. И кроме этого, он оказывал медицинскую помощь работникам общины и бедным людям. Первый его брак был с Саидой Фазой Сахибой, и от нее у него родилось 2 сына. Второй раз он женился на Аматуль Шакур Сахибе, дочери Хазрата третьего халифа обетованного Мессии. Да будет милосерден к нему Всевышний Аллах и простит его. Имя второго человека, по которому будет прочитана заупокойная молитва Джаназа Гаиб в отсутствии тела покойного, Аминуллах хан Сахиб Салик, который был бывшим миссионером в США. Он умер в США во вторник, 28 февраля 2017 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Покойный получил возможность служить общине в качестве миссионера в США, в Либерии и в Англии. Он родился в 1936 году в семье Абдуль-Маджида хан Сахиба Авироваль. Его родители посвятили его служению общине еще в детстве, следуя призыву второго халифа обетованного Мессии. Его мама рассказала, что она была очень рада, что когда ее муж, уважаемый Абдуль-Маджид хан Сахиб, посвятил своего сына служению общине, следуя призыву второго халифа обетованного Мессии, и когда он приехал из Кадиана, он сказал ей: «Я посвятил служению религии, и твоего сына тоже, чтобы у тебя не было жалобы о том, что я посвятил только сына своей первой жены». То есть, чтобы не было жалобы о том, что доктора Насира хана Сахиба посвятили, а второго сына не посвятили. Затем в 4 классе, в 1945 году, он сам написал письмо с просьбой принять его посвящение. В 1949 году, после окончания средней школы, он поступил в Ахмадийский университет. В 1955 году он успешно сдал экзамены после завершения курсов арабского языка. В 1957 году он успешно сдал экзамены за 12 класс. В 1958 году он закончил курсы проповедников, а в 1959 году успешно сдал экзамены на получение степени бакалавра. В 1958 году он впервые был отправлен для работы в качестве миссионера 20 февраля 1960 года по апрель 1963 года он служил общине в качестве миссионера в США. После 1966 года у него болело сердце, и он работал в офисе Аманат в Рабве. С 69 по 71 года он служил в Либерии. За пределы Пакистана впервые он был отправлен в 60 году в качестве миссионера в США в возрасте 23 года. Он был очень активным миссионером и получил возможность проповедовать с помощью радио и газет, и очень хорошо пользовался этой возможностью. Во время своей службы в Либерии президент этой страны Уильям Табман приглашал его на ежемесячные собрания и просил его помолиться на этом собрании. Когда Хазрат третий халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, находился с визитом в Либерии, то президент Уильям Табман организовал в честь него прием и сказал на нем об Аминуллах хан Сахибе: «He is very forceful». Он очень сильный человек.
В ответ на это третий халиф обетованного Мессии сказал: «He is forceful without any force». Он является сильным, не имея силы. Покойный получил также возможность служить в качестве миссионера общины в Англии, и потом, по причине здоровья, он вышел в отставку и женился на Бушре Шах Сахибе, дочери Игбаль Шах Сахиба, которая была внучкой доктора Вилает Шах Сахиба, сподвижника Хазрата обетованного Мессии мир ему. Он был старшим братом уважаемой Хазрат Абы Тахиры Сидик Сахибы, жены третьего халифа обетованного Мессии. Он оставил одного сына и одну дочь. Да ниспошлет на него Аллах благословения и отнесется к нему с прощением и милосердием. И да возвысит Аллах всех этих покойных степенями в раю. Как я уже сказал, после пятничной молитвы я прочитаю их заупокойную молитву. लाइबेरिया में खिदमत के दौरान वहाँ के सदर टबमैन आपको महाना मीटिंग पर मदऊ करते थे और इनसे दुआ करवाया करते थे। तकरीबन उसी सालस रहमतुल्लाह ताला ने जब लाइबेरिया का दौरा किया तो सदर टबमैन ने हुजूर रहमतुल्लाह ताला को के आज़ाद में एक डिनर दिया और अमीनुल्लाह खान के बारे में कहा सदर टबमैन ने कि ही इज़ वेरी फोर्सफुल। तो हुजूर रहमतुल्लाह ताला ने जवाब में फरमाया कि ही इज़ फोर्सफुल विदाउट यूजिंग एनी फोर्स। अमीनुल्लाह खान साहब की तकरीर इंग्लैंड में भी हुई जहाँ 1970 तक काम किया, फिर बवजह सेहत की खराबी के इनकी रिटायरमेंट हो गई। इनकी शादी बुशरा शाह साहिबा बिन्त इकबाल शाह साहब से हुई जो डॉक्टर वलायत शाह साहब हज़रत मसीह अलैहि सलाम नैरोबी की पोती थी। ये मुकरमा आपतायरा सदीक़ा साहिबा हरमत सालिस के भाई थे बड़े। इनके एक बेटा है और एक बेटी है। अल्लाह ताला मरहूम को ज़िंदगी के रहमत करे, मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, इन सब से इनके दर्जात बुलंद करे। नमाज़ों के बाद जैसे कि मैंने कहा इनकी नमाज जनाजा होगी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।